Темы. вышли сегодня, но рахунок не Як чому не так склалось, як хотелось? Ну, конечно, сваливать на какие-то другие факторы, наверное, неправильно, но все равно очень сказалась такая какая-то подготовка, скомка, на то играем там, то там, то вылет в этот же день после тренировки, все так быстро, неожиданно, вот эти переживания все-таки за нашу страну и так далее. А По игре ну, не повезло, не сложилось вот такой вот первый гол пропустили, потом уже было очень сложно отыграться. Второй там более курьезный, и, по словам э, Саши Рыбки, мяч вообще мимо летел, задел защитника, залетел. Ну, так получилось неудачно. Вы стежили, еще ведь бывался, сама сегодня в продолжение Украины. Как вы характеризуете это еще ведь бывает? Честно говоря, сегодня я старался не следить и, в принципе, не читать то, что Новости узнавал то, что супруга писала, действительно страшно что-то творится, но я старался как готовиться именно к игре, а не обращать внимание на то, что происходит в стране. Ну, а как ваша точка? Вы знаете, наверное, не мне судить о том, что происходит в стране, пускай это занимаются компетентные люди. А если что-то есть по футболу, то лучше по футболу. Конечно, бы хотелось, чтобы было как можно меньше жертв, как можно быстрее это все прекратилось, конфликт перестал существовать, и люди жили дальше мирно в хорошей стране.